где мы читаем рассказ Говарда Лавкрафта «Болото Луны». Работы по сушению должны были вот-вот начаться, и приезжие с севера готовились очистить таинственное болото от мха и красноватого вереска, уничтожить крошечные полные ракушек ручейки и спокойные голубые глади, заросшие камышом. После всех перипетий дня я устал и хотел спать. Была уже глубокая ночь, и я с трудом дождался, когда Берри кончит наконец рассказ. Слуга проводил меня в отведенную мне комнату в одной из отдаленных башенок. Из ее окон просматривались деревня, поляна на краю болота, а дальше и само болото. В лунном свете я видел спящие дома, в которых коренных жителей сменили наемные рабочие с севера, церквушку со старинным шпилем, а вдали, за сонной топью, таинственно поблескивали древние руины на островке. Погружаясь в сон, я услышал, или мне почудилось, слабые, отдаленные звуки свирели, диковатую, какую-то первобытную мелодию. Эта музыка странно растревожила меня, войдя в мои сны. Однако, проснувшись утром, я понял, что музыка была порождена самими снами, столь удивительными, что в сравнении с ними потускнели даже эти таинственные звуки свирели. Видимо, под влиянием рассказанных Берри легенд мне приснилось, что дух мой витал над величественным, утопающим в зелени городом, где вымощенные мрамором улицы, виллы и храмы, статуи, резные орнаменты, надписи — все говорило о былом величии Греции. Мы посмеялись с Берри над этим сном, но мой смех звучал громче. Друг был обеспокоен поведением рабочих с севера. Они уже 6-й день подряд вставали очень поздно, двигались вяло, как в полусне. Вот и сегодня выглядели совсем не отдохнувшими, хотя накануне легли рано спать. Все утро я бродил по залитой солнцем деревне, заговаривая с рабочими. Никаких особых дел у них не было. Берри заканчивал последние приготовления перед началом работ, но на душе у всех было неспокойно из-за неясных тревожных снов, которые на утро забывались. Я тоже рассказал ему о своем ночном видении, однако оно оставило их равнодушными. Оживились они только, когда я упомянул о диковатой музыке. Им, помнится, тоже что-то такое слышалось. Вечером за обедом Берри объявил, что работы начнутся через 2 дня. Меня обрадовало это сообщение, хотя стало мучительно жаль всех этих мхов и вереска, ручейков и озер. Но очень уж хотелось проникнуть в вековые тайны, которые могли скрываться в толще торфяника. Этой ночью мне снова снился сон о поющих свирелях и мраморном городе, но он оборвался резко и пугающе. Я увидел, как на город в зеленой долине надвигается беда. Чудовищный оползень обрушился на него и похоронил под собой все живое. Не пострадал от жестокой стихии только стоявший на высоком холме храм Артемиды, где престарелая жрица Луны Клеис лежала холодная и безмолвная, с короной из слоновой кости на умбеленной сединами голове.
окончательно ясно, что я не сплю. Но монотонное звучание свирели все же продолжалось. Странная древняя музыка, вызывающая представление о танцах сатиров на далеком Меланусе. Она не давала спать. И я, поднявшись с кровати, стал в беспокойстве бродить по комнате. По чистой случайности я подошел к северному окну и бросил взгляд на спящую деревню и на поляну у края болота. Я вовсе не собирался глазеть в окно. Смертельно хотелось спать, но звуки свирели так измучили меня, что надо было чем-то отвлечься. Однако увиденное, как громом, поразило мое воображение. На освещенной луной просторной поляны разыгрывался спектакль, который, раз увидев, не позабыл бы ни один из смертных. Под громкие звуки свирели, эхом разносящиеся над болотом, по поляне безмолвно и плавно двигались странные фигуры. Мерно раскачиваясь, они постепенно достигали в своем кружении такого экстаза, который охватывал в давние времена сицилийцев, исполнявших посвященный Диметре танец в ночь полнолуния перед осенним равноденствием неподалеку от океана. Открытые поляны, сверкающий лунный свет, танцующие призраки, резкий, однообразный звук свирели. Все это вместе произвело на меня почти парализующее действие. Все же я отметил, что половину этих неутомимых танцоров составляли наемные рабочие, которые, по моим представлениям, должны давно были уже спать. Другую же, странные призрачные существа в белом, которых при доле воображения можно было счесть эфемерными наядами, живущими в озерцах, питающих болото. Не знаю, сколько времени простоял я у своего одинокого окна, глядя на это зрелище. Только в какой-то момент вдруг погрузился в глубокий, полуобморочный сон без сновидений, из которого меня вывел только яркий свет солнца. Моим первым порывом при пробуждении было пойти поделиться потрясшим меня сновидением с Деннисом Берри. Но при свете солнца все выглядело иначе, и мне удалось внушить себе, что это был только сон. Возможно, я стал подвержен галлюцинациям, но ведь не настолько же, чтобы потерять контроль над собой и полагать, что видел все это наяву. Я ограничился тем, что расспросил рабочих, но, как и следовало ожидать, они хоть и проспали опять дольше обычного, ничего особенного не припоминали, кроме разве звуков музыки. Я долго размышлял об этих странных звуках, гадая, не сверчки ли это завели свою осеннюю песню раньше положенного срока, смущая по ночам честных людей. Днем мне довелось наблюдать, как Берри в последний раз изучает свои чертежи перед началом работ. Итак, утром рабочие примутся за дело. Впервые у меня от страха ёкнуло сердце, и я понял, почему крестьяне бежали отсюда. Непонятно почему, но мне была невыносима мысль, что кто-то потревожит это старое болото с его закрытыми от солнечного света тайнами под многовековым слоем
замок и саму деревню. Я даже попытался заговорить на эту тему с Берри, но быстро осекся, смущенный его издевательским смешком. В молчании наблюдал я, как заходящее солнце раскрашивает яркими красками дальние холмы и заливает Килдейл.